Nissan Note 2012 года. Вот. Проблема, в принципе, у машины здесь на пробеге 37 тысяч начали стучать передние амортизаторы. Вот. Ну и колодки, соответственно, мы поменяем, потому что были до этого помененные колодки на китайского производителя, но торможение оставляло желать лучшего. Вот. Поэтому мы сейчас поставили уже тойотовские новые колодки. Можно даже сказать не тойотовские, а фирмы Диск Пац. Вот. Большая часть это японские производители, которые ставят колодки на машины Toyota. Вот. И прошу обратить внимание, чем их отличает. То есть это колодки, и они всегда красятся в основном в фиолетовый цвет. Так что если вы видите эти колодки, соответственно, то это марки Нимб. Так, ну что, амортизатор мы уже сняли, и получается, сейчас я открою капот. С чем мы столкнулись? Столкнулись с небольшой проблемой при снятии амортизатора. То есть здесь с правой стороны, ну, с правой стойки, да, амортизатор до сих пор еще стоит. Вот он в таком состоянии, закрученном. Здесь левую стойку я уже снял. Вот. Но проблема была в том, что когда мы открутили два вот этих болта, первый и вот здесь стоял второй, то сзади у нас стойка держалась. Но я не мог понять, как она держится и на что, потому что все болты были откручены. Оказывается, болт еще находился за, то есть вот этим пластиком, можно сказать, внутри. И вот всем, кто будет откручивать, то есть есть такая заглушечка здесь, она вот так, открываем эту заглушку и, соответственно, вставляем уже в это отверстие, берем вороток подлиннее, потому что короткий не влезет. И подлиннее, значит, вот таким способом мы откручиваем болт. Вот, его отсюда не видно, вот, ну и, соответственно, стойка снялась. Единственное, я думаю, будут еще небольшие проблемы при установке. На данный период были закуплены запчасти. Левый амортизатор у нас уже снят и закреплен в тисках, вот, для дальнейшей разборки. Новые мы взяли производителя Сач. Сакс, то как называем. Вот. Так, достаем амортизатор. Всем, кому нужен артикул, можете записать 314 740 009. Так, это у нас получается что у нас это получается? Ага, это у нас получается правый амортизатор. Так, и сразу покажу вам левый, потому что они немножко различаются. И даже при покупке в магазине я заметил разницу, потому что были разного размера коробки. На что я тоже сказал, я говорю, неужели амортизаторы, они могут тоже быть разные по размеру? Ну, мне сказали, что все должно подойти, просто это все зависит от поставщиков. Так, разница, значит, 314 741 009, то есть разница в единице. Это получается у нас левый амортизатор. Так, сейчас мы его вскроем, еще у нас запечатанный. По цене, между прочим, на период 2018 года, у нас получается сентябрь, начало месяца, они были в районе 3900 рублей за штуку. Так, ну и соответственно у нас вот он, второй амортизатор. Так, сравниваем. Ну вот по вот этой металлической пластины приваренной можно понять то, что этот у нас с этой стороны идет, а этот с этой. Вот. Ну да, немножечко разница, здесь еще какая-то голограмма для защиты. Ну так, в принципе, то же самое. Ну вот для сравнения, то есть если мы приставим, получается схожие.
Так, ладно, это убираем. Также хочу заметить, при замене амортизаторов обязательно смотрите на состояние пыльников и подшипники, конечно, которые находятся внутри стойки амортизаторов, желательно поменять на новые, чтобы дважды не разбирать автомобиль. Вот они были у нас закуплены фирмы СНР. Это подшипники. То есть идут они вот такие здоровые, в пластиковой обойме, новенькие. Так что поставим новенькие подшипники. И вот такой комплект Каяба, фирмы Каяба. Это новые пыльники и отбойники. То есть они идут вместе в сборе. То есть вот он отбойничек и пыльник сверху штока амортизатора. Вот. Решили поменять. Хочу сказать, то, что в машине, в принципе, небольшой пробег, всего лишь 37 тысяч, но уже на этом пробеге застучали передние амортизаторы. То есть, скорее всего, там уже вышел просто внутригаз, потому что здесь вот подтеков на этом нет, но на правом есть уже подтеки масла. То есть здесь, в принципе, он сухой, но так как решили менять уже амортизаторы, то меняем попарно. Вот, ну что, приступим к разборке. Вот, а в дальнейшем мы сейчас вам будем показывать, что это. Так, значит, нам понадобится квадрат. Ой, не квадрат, а шестигранник. Шестигранник 6 миллиметров. Для чего он потребуется? Он потребуется нам для разборки гайки. То есть здесь вот у нас под шестигранник. Мы вот так вставляем. Берем, значит, трещоточку. Переходничок. Вот здесь у нас готово. Теперь нам нужно взять ключ. Сейчас подберем ключ. Так, сколько у нас? 17 маловато. Так, сейчас возьмем побольше ключ. Так, ну, подобрали мы ключик. Ключик идет на 18. Желательно взять, ну, вот у нас просто с углублением не сильным большим, но вот, в принципе, им тоже можно вот держать. Еще немножечко с более глубоким выступом, мне кажется, будет удобнее. Для разбора амортизатора, для снятия амортизатора, вернее, нам потребуются стяжки. У нас стяжки вот такого производителя Дело Техники. В принципе, они вот довольно-таки крепкие. Соответственно, одну сюда, а вторую с другой стороны. Вот. Ну, в дальнейшем процесс не будем вам показывать вот этого всего. Зажатие, снятие. Покажем вам уже снятый амортизатор. Ну так, значит, мы собрали стойку амортизаторов. Уже вот у нас стоит новый амортизатор, новый пыльник-отбойник и новый опорный подшипник.
хочу показать вам для сравнения. Стойки у нас стояли с завода оригинальный Nissan, то есть они не разбирались. Разница в подшипнике. Это оригинальный подшипник, это СНР. В принципе, это качественная французская фирма. Ну, французская, если не ошибаюсь. Вот. Это у нас стоял родной ниссановский подшипник. В принципе, разница есть за счет ширины вот этого кольца. Ну, в принципе, как видите, вот оно стоит, пружина на него ложится, то есть за счет опорной вот этой чашки. Вот, разницы, ну, как бы никакой нет. В принципе, что такое, что такое. Это дело ваше уже. Какой брать? Либо брать оригинал, либо брать на какого-то другого производителя. По отбойникам тоже вот мы взяли вот Каябовский. Можете видеть различия. То есть вот у него такие здесь выступы. Мне кажется, даже будет равномернее зазор, нежели чем вот на таком штатном. Немножко они вот рисунком изменены. То есть здесь у нас прямая идет, здесь у нас рифленая часть, а здесь наоборот у нас. Вот. Но это все зависит от производителей. Функцию, в принципе, выполняет одну и ту же. Вот, как видите, он сел, в принципе, плотненько все на штоке. Вот. Ну и Каябовские, они даже немножечко тоньше, так что я думаю, пыль и грязь будет меньше попадать через вот эти отверстия. А за счет вот этих частей, то, мне кажется, даже и отсюда меньше будет и грязь даже залетать, потому что поверхность, площадь меньше. Вот. Ну что, откручиваем амортизатор. А, еще забыл сказать, у кого нет пистолета, то есть можете также открутить все это ключом, то есть без проблем. Вот, с пистолетом, конечно, проще. Пистолет может открутить гайку прям сразу. То есть стягиваете пружины первым делом, да, ну, зафиксировали, потом стянули пружины, сжали и начинаете уже откручивать. Ни в коем случае не откручивайте гайку, не сжав пружины. Ну, опытным пользователю понятно, даже это не нужно говорить. Ну, для начинающих, кто хочет сам самостоятельно заменить амортизатор, вот, чтобы у вас не прибило вот этой пружины. Ну что, снимаем, значит, и идем ставить. Ну что, мы закончили с машиной. В итоге мы опробовали амортизаторы. Амортизаторы, разница просто небо и земля. Стуки все пропали. Машина работает как нужно. То есть всем могу советовать эти амортизаторы. Конечно, в плане эксплуатации мы только протестили. В дальнейшем мы отпишемся по сроку службы, сколько она пройдут, ну хотя бы там 20-30 тысяч километров. Вот. Ну и тормоза. Вообще супер. Так что всем спасибо за просмотр. Может, кому это поможет. Все, всем лайки.